Это бэк Бен Приходи на наш концерт Приходи на наш концерт, мой друг Раскачаем, захвати подругу Будет жарко, отмечаю Большой подняли шум вокруг покруче торнадо Ведь покажем мы крутой продукт Так и надо Давай настрой динамики, мы снова у микро Лица знакомы, видел ты на через монитор Это не мюзик просто тебя приглашаем это наш большой концерт Да, интригу завышаем Градус не повышаем Там и так будет жарко Мы три смешали Вроде бы вышло ярко Примерно два часа Увидишь чудеса Под наши ноты Поднимите руки в небеса Пацана поставили перед собой задачу Добраться до вершины, им улыбнулась удача Все потому, что мы мало спим, много работаем Но все же мы такие же люди, вроде не роботы Не будут песни года, но все же будет круто Так что спеши купить билеты ранним этим утром добро пожаловать! Приходи на наш концерт, мой друг, раскачаем. Захвати подруг, будет жарко, отвечаю. Большой подняли шум вокруг, покруче торнадо. Ведь покажем мы крутой продукт, так и надо. Осталась неделя, докажем на деле. От наших голосов мурашки по телу. Если ты готов, с нами до побед. Заведи мотор, да, это проект Интрибэнд. Ну, я в принципі тепер не знаю, що ще додати, але двоє з трьох представників проєкту під назвою Інтрібенд знаходяться вже на знімальному майданчику нашої програми. Доброго вам ранку, хлопці! Ранку. Так, ну почнемо з того. Ну, я ж люблю там приколупатися до того, що почула, побачила. да? Я вперше побачила запрошення на концерт, аж з таким от величезним кліпом. Якщо запрошення то ці ну, такі от повномасштабні Літ. Чого очікувати від самого концерту е, проекту Intriband, е, який має на цьому тижні вже і відбутися, а, ну звісно да. ж, <свят> да, я, я, я вимагаю подробиць, власне. <свят> <свят> Міке. Буде, е, Мені здається, очень круто. Ми готуємо велику двохчасову роботу, програму. Е, Мені каже, изюминка даного мероприятия, як ми сказали в приглашенні, Мы связали три стиля, вроде бы вышло не круто. Ой, круто. Вроде бы вышло круто. Какие три стиля? Ну, ты как представник рэпу. И два разносторонних вокалиста. То есть мы сделали так, чтобы на концерте каждый что-то свое нашел. То есть, если кто-то любит рэп, послушать рэп, если кто-то вокал, да. Себя. У нас и альбом такой же, там и рэп, и вокал, и все что угодно, мы смешали все в одно целое, и на концерте будут также примеры нашего альбома совместного. Как долго работали над концертом, над альбомом. Над концертом очень мало. <laughs> ну где-то... Ну да, мы месяц... там так и сказали, мы не спали, да? <laughs> да, очень быстро. Но ну, где-то месяц именно работали. То есть планировали мы давно еще, где-то в мае, вот пришла такая идея сделать такой концерт. А, параллельно начали и подготовку над альбомом. І над концертом в Кирило, я, от, як людина, яка сама займалася там музикою, знаю, що багато музикантів, особливо вокалістів, які люблять показувати свій голос у весь діапазон, таке інше, не завжди охоче йдуть на співробітництво з реперами, тому що співати вони не вміють, але багато говорять і десь там вклинитися, щоб показати усі свої три октави, дуже важко. Як з Міке співпрацювалося? Мы просто сошлись к одному решению. Мы делаем наши. наши... Меня не перебивает. Мы делаем, да, мы делаем наши, грубо говоря, треки совместно, и мы. Нет такого, что там. Нет, мы будем делать так, как я сказал. Мы пробуем, смотрим. Если действительно хорошо звучит, делаем так. Если нет, я предлагаю свои варианты. Соловьев, Сергей свои варианты, НКС свои варианты. А потом уже слажим это в кучу, обрабатываем и на студии пишем, смотрим, как это все будет звучать. Вот. Но так, чтобы. Я был против того, что дайте мне спеть там или там. Нет, у нас все совместно. И долго тревая работа над, над, одним треком, то что еще... Сложный вопрос. Чтобы, если учитывать и запись, и сведение, то, наверное, день как минимум. Да, Могай. потому что у нас были случаи, что мы до трех, до четырех задерживались на студии, и, ну, это нормально. Все потому, что три недели назад пришел Микай и говорит, ребята, все у нас концерт. А и тут справа зрушила с мертвой точки. Она не то, что она побежала. Просто побежала. Ну, в таком выпадку, насколько можно сподеваться на действительно качественный продукт на альбоме? Ну, мне кажется... Процентов 90 точно. Да выше бери. Куда? Я, я да? же не кого має в, ць в цьому Дэті, и там еще Соловьев, да. Ну, эм, альбом, мне кажется, будет неплохой. Он будет неожидаемый от настроих. То есть, если как-то привыкли уже к нам, да, то тут будет какая-то новая изюминка. Мы откроем себя, раскроем себя по-новому. То есть, э, на концерте вы не все, конечно, песни услышите. То есть, какие-то еще будут э, загадки. Э, э, альбом... В принципе, выпустим и в этом году. У нас mm -hmm. время есть. То есть да. пока что вы не, не планируете до концерта, до этих выходных действительно выпустить уже на Нет, это очень успехи. рано, потому что еще мы работаем, работаем, работаем. Даже неск... некоторые песни, если не соврать, мы даже не записывали еще. То есть на концерте будет процентов 70 альбома. Вот, альбом уже выпустим в этом году, это реально, мы это сделаем. Як ставляться конкуренти до вас? Тому що в Запоріжжі у нас было ну, насправді, там було дуже багато реп виконавців всі намагалися, всі старалися, я думаю, що вони трохи здивовані. Ну і в нас були такі уже затяті репери, які дійсно любили тільки реп і всіх інших ну, не так сильно положила. Сьогодні ситуація дещо змінилася. Якщо чесно, делает. не появлялся, нам все одно, по більшому счету, как к нам относятся. Ми делаем своє, нам все одно, що скажуть. как бы мы читаем все комментарии, мы учитываем, но критика ніколи не. должна сбивать человека. То есть мы прошли какую-то там критику. Окей. Okay. Прошли хорошее, хорошо. То есть, ну, нас ничего не сойдет с пути этот сто процентов. Мы делаем свое. Кому нравится, тот слушает. Кому... Ну, всем понравится, это невозможно. Насколько бы крутым артистом быть, ты бы Все был. Все равно придут люди, половина слушать, а половина обсуждать. Поэтому... Да. Наши запорожьи, как вы говорите. Вы, вы для этого уже готовы. Да, конечно. Хлопцы, чи готовы вы до того, что у вас будут, ну, по... порівнюваться с бойсбендом. Есть такие понятия, как бойсбенд, mm -hmm. типа Backstreet Boys что там НСИ. Ну, не знаю. Это ну, Просто вот, <laughs> если вот правильно задать вопрос, кто мы, мы не группа, мы проект. Из-за этого вот, ну, вот изначально, когда э, создавали это, вот мы сели втроем и решили, что группа не всегда распадается. В группе, они всегда, как бы ни было, группы распадаются, группы, в группе бывают потом ссоры, они обижаются. Мы решили, нет. Мы сделаем по-другому. Мы сделаем общий проект, то есть мы по отдельности дальше будем продолжать свою карьеру, но, но есть такой определенный проект интрибенд, там где мы звучим втроем. А где мы вместе занимаемся, как бы. Да. Хотя по вот. отдельности вот, на концерте будут номера у нас. И наверное, сольные кавера будут у нас. Вот от нас с Сергеем Соловьевым. Мике будет, конечно же, свои песни исполнять. Ну і совместный проект на уже как-то покажем людям, що ми делаємо з чим займаємося. Наскільки важко буде чи не важко буде суміщати е якісну сольну творчість і проєктну роботу? Тому що в такому випадку зазвичай соль не виходить на перше місце, а проект ну там ну якось потім Ну, якщо чесно, на даний момент у нас проект стоїть на першому місці. Ну тому що ви тільки почали да ну, от ми сделаем, сделаем концерт. выпустим альбом, посмотрим на реакцию зрителя, на реакцию слушателя, а потом посмотрим. Ну, мы как-то э, не будь, Ну, одним словом, одно к другому не мешает. То есть мы не будем вот, ставить сольную карьеру выше или проект выше. Вот мы делаем и то, и то, и то. То есть уже приглашат нас куда-то проекта, мы пойдем проекта. Мы будем... Мы, у нас есть и планы на клипы в дальнейшем. То есть мы будем развивать этот проект, но сольное мы тоже не будем останавливать. До речі, хотів запитати про плани на відеороботи, які будуть до альбому. Плануєте, так? Ви вирішили таку традиційну стандартну розкрутку провести. Якщо не секрет, це які композиції, скільки приблизно плануєте? Хоча б. Що до Ну давай, скажемо правду, перше це наш любимий трек, Лідії Джентльмен. Mm -hmm. <laughs> так. А, он, і це записана композиція. Так, да, да? і ви услышите на концерті. Щодо інших композицій на диску, Вследствие, що в, наверное, у, є, є якась концепція вокаліст? диску, яку скоріш, да. скоріше, взрослий вокаліст теж услышите на концерті. Ми взрослим вокалістом закроємо концерт. Mm -hmm. Далі будемо думати. Ну от ці дві роботи ми точно зробимо. Що стосується взагалі загальної концепції э, диску. Про что песни, про что будет интри-бэнд? Они разноплановые. Они про. Да. Есть, допустим, у нас есть отдельно записан трек про маму. Очень красивый, трогательный. Очень, да. Это вот. был секрет вообще-то. Ну, все. Ну, мы забыли выгляд, что мы ничего не знали, ничего начинаем. Секрет был для мам. Ну ладно. Будет в альбоме. Пусть равно. Мамы будут к этому готовы. Если уже раскрыли, скажем, мы на концерте готовим одну очень очень трогательную композицию вот мама Ты, ты уже сказал я просто я сказал, ты взял и в общем вот и мы думаем вот мы втроем думаем это лично наше мнение, то что будет то что было до концерта и после концерта как-то все не забудут после этой песни мы как-то хотим вот у нас мы ко всем песням относимся серьезно но к этой песне мы как-то Більше, так сказать, тому що це мама, це щось буде такого чи інтересне. Тобто концепції, як такої, однієї немає. Не хотілося зв'язати все якоюсь спільною сюжетною лінією чи спільною ідейною лінією. Це просто альбом, який да, от, випуститься. Це да, буде альбом, альбом. Ну не компіляція, але все одно збірка, скажімо так, найкращого з проекту Скоріше всього, ну в цілому, альбом. Про где-то именно, ну, 80% это про нас. Про трех молодых парней, которые решили добиться чего-то. Э, про музыкантов. То есть, ну, вот альбом, если послушать альбом, то можно какое-то мнение уже э, сделать именно о нас троих. То есть, допустим, вот если песня «Взрослый вокалист», это о нашей будущей мечте. То есть, там есть и про любовь, и про это. То есть, если у, услышав э, полностью альбом, можно какую-то картинку сделать в нашей жизни, так mm -hmm. сказать. Uh, 30 секунд даю вам на запрошение. Куда приходите, когда приходите? Де вы там собираете всех... Куда 7 ноября. Давай в ДК орбиту. В 18.00 наши двери открыты. Мы представляем интрибэн. Прошу любить и жаловать. И в один голос говорим тебе добро пожаловать. Сильно серйозно. дякуємо вам серйозно. Дуже сподіваємося на ваш успіх. Дякуємо, що прийшли, і дякуємо за, за те, що розказали деякі секрети. І сподіваємося, що через це ще більше людей до Палацу культури Арбіта 7 листопада обов'язково на вас прийдуть подивитися. Усього найкращого бажаємо і Всі. рухаємося Всі. далі.